удовольствием приглашаю к микрофону генерального директора по вопросам маркетинга и продаж компании Sony Украина и Тимур Исан. Ваши аплодисменты. Please, Большое спасибо. Okay. Будьте так подходите ближе. Всем добрый вечер. зовут Я менеджер компании Sony Ukraine. Uh, on behalf of Sony Ukraine, uh, I would like to welcome you all for participation to our digital От компании Sony я бы хотел поблагодарить вас всех за участие в нашем мероприятии, посвященном новой линейке Digital продуктов And uh, I would like to uh, share some three slides from my side. And uh, following the theory, I shall start from some global issue. Um, this is the uh, market development trend of both uh, compact digital camera as well as the uh, mirrorless uh, SLR, SLR cameras. Yeah. As you can see, uh, we estimate uh, minus 20% uh, decline for compact camera segment. On the other hand, uh, those SLR mirrorless cameras are uh, showing a significant growth up to 30%. <laughs> <laughs> and uh, I believe we all share in common with the situation that. Uh,

uh, the customers uh, the end users are demanding more photo shooting more improved photo shooting every time the better quality of the image. which is uh, narrow which is narrowing the border between dslr and digital compact camera И это улучшение технологий, используемых в обеих э, в отраслях камер, оно все больше снижает разницу между двумя этими рынками. Как мы все знаем, ситуация в украинском рынке намного также совершенно похожая. Таким образом, все бренды, которые занимаются фототехникой, техникой, так же как и мы, стремимся занять наилучшую позицию именно в этом сегменте. And uh, what uh, Sony is going to offer, uh, having this situation? Uh, смотря на эту ситуацию, что же собирается предложить Sony?

Такими как матрицами обработки изображения, uh, технологии обработки изображения, and a wide range of а также широкая линейка линейских so um, like Сегодня я хотел бы, чтобы вы обратили внимание на наши новейшие инновации. Which are uh, Alpha 99. <laughs> Next series. Next And the brand new RX series. <laughs> and uh, H hundred. <laughs> I would like you to witness how those technologies are accommodated into our product. Хотелось бы, чтобы вы поняли, каким образом размещаются данные технологии в наших продуктах. Into a very for the to use it. Таким образом, чтобы конечному потребителю было очень удобно их использовать. Сегодня у вас будет сессия touch and try с нашими новыми моделями. Мне бы хотелось коснуться немножко каждой из моделей. Alpha 99. alpha 99. Simply, uh, this is the best of the best, the top of the product of our all alpha, alpha lineup. With this uh, full frame lenses, uh, and the world's first uh, dual autofocus function. You will never lose the focus while even you are uh, serial shooting. Uh, uh, rapid moving objects. And uh, next five R and next six. Uh, next 5R, next 6. What do you desire for all high-end SLR cameras? наивысшей линейки камер зеркальных которое вы можете получить в таком легком и компактном корпусе я вам гарантирую как только вы привыкнете к такой портативности очень будет сложно от нее отказаться And uh, brand new RX1 and RX100. This is amazingly, the uh, camera with amazingly big sensor. Which will enable you to uh, shoot uh, best ever possible picture quality.

которую мы с радостью представим в районе Нового года. So um, I will let, uh, my colleague Сейчас слово хотела бы передать моей коллеге Наталье Бориско. To introduce a little more about the product. Чтобы рассказать еще чуть больше о продуктах. And uh, throughout this uh, program. И во время этой программы. Our staff trainers. Uh, наши сотрудники, наши тренеры uh, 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 будут поддерживать вас и рассказывать вам о продуктах, поэтому обращайтесь к ним каждый раз, когда возникают какие-то вопросы. Yes. Надеюсь, вам понравится сессия. Спасибо большое. Генеральный директор по вопросам маркетинга и продаж, с вами Украина. Презентация. Вот. Наталья. Наталья Борисовна, специалист по маркетингу, категории цифровая, цифровая фототехника. Всем здравствуйте. Спасибо, что пришли. Нам очень приятно. В продолжении речи Кимурасана а, хочу вас познакомить с героями нашего сегодняшнего ивента. А, сегодня мы представляем 6 новых продуктов из категорий DSLR, Nex и DC. DSLR Alpha 99, Nex, Nex5R и Nex6, DSC, RX1, RX100 и H100. Альфа 99 – это топовая модель линейки наших зеркальных фотокамер Альфа. Полнокадровая матрица, высокая чувствительность и система двойной автофокусировки позволяет делать не только фотографии высокого качества, а также производить очень качественную видеосъемку. В линейке Nex у нас появляются две новые модели – это Nex 5R и Nex 6. В Next 5R хотелось бы отметить функцию Wi-Fi, вращающуюся на 180 градусов дисплей, и улучшенную эргономику, это управляющее колесо, кнопка Function и тачскрин. В Next 6 тоже есть Wi-Fi, появляется встроенная вспышка, плюс горячий башмак, фазовый автофокус и еще более улучшенная эргономика управления, как у зеркальной фотокамеры, два колеса управления и кнопка Function. В линейке DSC у нас появились два концептуально новых продукта. Это DSC RX100 и RX1. В фотокамере RX100 дюймовая матрица позволяет делать снимки гораздо лучшего качества, чем обычная компактная фотокамера. И топовая модель RX1 обладает полноразмерной матрицей которая дает возможность делать снимки, как и зеркальная фотокамера Альфа-99. И в семействе Hi-Zoom фотоаппаратов у нас появляется модель DC-H100, которая совмещает в себе 21-кратный оптический зум, компактный и оригинальный корпус и очень привлекательную цену. Поэтому приглашаем всех вас познакомиться с нашими продуктами, потестировать и убедиться на собственном опыте в их преимуществах. Приятных вам впечатлений. Спасибо.